Всем привет! Всем привет, канал Принцесса Вероника. Сегодня будем открывать машинку Пинипон. Машинка Пинипон у нас с куколкой и куча всяких там аксессуаров, да? Давай открывать. Давай открывать. У нас уже целая коллекция куколок, но еще нет ни одного игрового набора. Ни машинок, ни домиков. Вот сейчас у нас машинка, а в следующий раз мы будем открывать парк развлечений, да? Так, давай. Справишься? Там легко. Вот такая куколка. Прям в шапочке с помпончиком. С очками. А я пока достаю аксессуар. Вот, все снимается. Вот. Прикольная такая. Так. Машинка. С прицепом. Так, тут надо резать, да? По-моему. Так. Тут открываешь. Тут открываешь и потом вытаскиваешь. Видишь? Снизок тут даже есть. Даже снизок есть. Такие снизинки. Так, ну ты, Вероника, ты поспешила. Сначала одно открываем, потом другое открываем, показываем. Куда спешишь, торопишься? Зачем вот вытащила? Надо было показать вот так вот все вблизи, блин. Вечно торопится, вечно кто-то лезет вперед меня. Сначала машину открыли, показали, потом аксессуары показали. Блин, что за... Блин, не могу, раздражаешь. Тогда я сейчас кусок этот вырежу, как я распаковываю. Вероника, ставь на место. Так, ну вот, такая вот тут машинка. Как так все упаковано. Вот машина такая. Прицеп к ней. Да? На машине тут у нас сноуборд есть. Лыжи. Все, по-моему, вот так все открывается. Очень удобно все мелочи, все аксессуары хранить. И здесь тоже так открывается. Ой, смотри, что тут. Тут еще Тут еще чемоданчик. Еще? Вот, да, тут еще вот был желтый чемоданчик. И зелененький. Еще два чемоданчика. А также куча мелких аксессуаров. Сумочка. Коньки. Тут всякие снежинки, бантики, комочек снега. Так, еще тут нарисовано, что там наклейки. Да, вот наклейки.
это вот машинку обклеивать, да? Так, давай посмотрим, что тут куколка делает. Снежинки вот сюда, да, в колесике, по-моему. Давай ее обклеим и покажем, что получилось. Смотри. Видишь, снежинки тут всякие. Вон снежинки. Ну что? Ничего тебе не обклеить. Давай как-нибудь.
Только большие белые не отклеивай. Вот эти прозрачные белые. Да тут по-всякому. Видишь, просто все обклеиваешь. Все сбоку, спереди, всю. Вот тут вот везде клей. Вот тут маленький белый. Тут сбоку. Видишь, у тебя пусто, ничего нету. Клеила. Вот у меня вот тут вот эта вот наклеечка. Я приклею. И вот это вот. Да, клеишь. Че? Понимаешь? Ну нет. Ну нет. Ну на секунду нет. А что? Снимаете, ну нет. Воды дайте, в этом есть. И там капризы выполняет. То она хочет яичницу, то не хочет, то хочет булку. Ты не хочешь булку, хочешь яичницу, туда-сюда, вот так вот. Ну вот она так каждый день ест. Охренеть. Это же... Нет, не буду, потом дай булку. Нет, обратно дай яичницу, не буду булку. В чем прикол, не понимаю. Все? Все. Так, ну вот мы обклеили нашу машинку. Вот она получилась вся такая в снежинках, звездочках. Прицеп вот такой. Так, ну что, садим мы нашу вот так вот куколку, да? И катаемся. Так она ездит прикольненько. Вот. Можно все сложить. Ну, туда два не поместится, наверное, вот сюда нужно. Все наши... Ой, куклы! Дай кукол наших. Ой, упала. Так. И развалилась. Все туда закидываем. И поехали. Поехали кататься на сноуборде. Да? На какой-нибудь горнолыжный курорт. Приехали. Давай посмотрим. Сноубордическая доска. Так, вот так вот прикрепляем. Ой. И вот так вот она будет на этой доске кататься. Правильно. А лыжи? Так, пробуем лыжи. Не мешай. Вот у нас лыжи какие. Ой. Очки у нас. Ну, попрять. Вот. Пинг-понг на лыжах. Вот так катается. Лыжи и, кстати, сноуборд, по-моему, тоже можно туда, в багажник все. Да? Такой, кстати, очень большой вместительный багажник. Сюда прям столько всего помещается. Сюда можно всю нашу предыдущую тоже мелочевку сложить. Такой как Дай мне.
сундучок будет у нас. Так, вот такая у нас машинка, да? Все, наша футболка Пинни-Пон поехала дальше кататься. Вот. А мы прощаемся. Всем пока. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.